Всем привет, дорогие друзья! Вы по-прежнему на канале «Мы в Испании». Сегодня мы находимся на острове Лансароте, это Канарские острова. Многие всегда говорили, вот купить домик на Канарах – это мечта, это классно. И мы арендовали домик на Канарах, домик на Лансароте. Хотим сегодня вам показать на примере нашего арендованного жилья, что такое купить домик на Канарах. Это не вилла, это не дешевые апартаменты, это среднего такого сегмента будет домик. Мы не будем говорить свои именно впечатления. Находится он в городе Тиас, вот на такой вот улочке, где много таких домиков. На наше усмотрение это дома были построены в 80-х годах. Многие из них реставрируют. Наш отреставрирован там, где нам сдали жилье. Ну и давайте пройдем, посмотрим, что, собственно говоря, здесь есть. Собственно говоря, этот домик включает одно парковочное место, то есть на один автомобиль. Мы его тоже взяли в аренду. Вот. Дальше по лестнице мы будем подниматься наверх. Здесь будет такой небольшой дворик, остальное мы вам покажем. Я предлагаю пройти и зайти в дом. Не обращайте внимания, справа работают садовники, там соседний домик. Дома расположены очень близко друг к другу. Дверь у нас открыта, так что вы можете смело заходить в наш дом. Дом этот 77 квадратных метров. За моей спиной там выход на террасу. Сейчас мы с вами выйдем на террасу. Вы посмотрите, что еще за дворик здесь есть. Здесь, конечно, кухня, вот где находится Алексей. Но давайте вначале зайдем еще вот в ту вот старую дверь, которая осталась, наверное, с времен постройки этого дома, и посмотрим, что там. Итак, заходите. Вы видите, что старенькая дверь, сохраненная, наверное, с тех времен. Здесь вмещается стиральная машина. В общем, большое такое пространство. Здесь можно сушить, наверное, вещи, даже складировать, делать какие-то полочки. А что у нас здесь? А здесь у нас бойлер. А ниже... А это насосная станция. Кстати, там видны стены. Стены в этом доме достаточно толстые, потому что в них, в принципе, мы сейчас не обогреваемся, не охлаждаемся, нам тепло и в то же время прохладно. В общем-то, строили, наверное, как Цезарь Манрикий завещал строить такие дома, где большой-большой объем воздуха. Вот эти окна, это тоже, мне кажется, его стиль тех лет. Делать вот такие вентиляционные окошки, они открываются, вот это, во всяком случае, одно. И это первое, это естественное освещение, второе, это приток воздуха. Откуда мы получаем воду, мы вам показали, насосная станция. С водой здесь перебоев нет, с горячей тоже. Водой достаточно комфортно, несмотря на то, что это остров, и вообще тут могут быть, вероятно, проблемы в частном доме с водой, с канализацией, наверное, то есть нужно быть к этому готовым, то есть есть особенности. Вот сейчас соседи стригут свой садик, пригласили специалистов, шум стоит, вот, поэтому уход, конечно, есть. Да, но в этом доме нет бассейна, можно как минус для летнего проживания, вот, но зато есть океан, можно приехать в Пуэрто-дель-Кармен, там есть шикарный пляж, остановиться и поплавать. Вот. Сейчас мы выйдем с вами на улицу, посмотрим на террасу, виды, так что пойдемте. Ну и дизайн мы видим, в принципе, тех лет, наверное, 80-е, 90-е, мне кажется, это в то время именно строили вот с такими нишами в стенах, которые можно заполнить различными там антиквариатами, какими-то вазочками и так далее. И вы сейчас увидите пол, потому что здесь такая гористая местность, то есть туда к океану у нас спуск идет, и пол тоже обыгран, он сделан двухуровневый, то есть мы по ступенечке будем спускаться вниз, и терраса еще ниже. Я приглашаю вас пройти вот в ту зону нашего салона и выйти на террасу, посмотреть, какой же дворик предлагают в этом доме для отдыха. Кстати, обратите внимание на строительные материалы вот этой ступеньки. Это вулканическая порода, и она тоже вписана в декор этого дома. Достаточно часто встречается здесь в различных декорациях различных домов. И вот там у нас спальня, вторая спальня и ванна, душ. Показывать я это не буду, в принципе, там ничего такого нет, все стандартно. Кухня оборудована всем необходимым. Ну, в общем, вот такой маленький обзор дома на Канарах. Ну, а так как все мы любопытные, вы скажете, а что в тех шкафах? Давайте посмотрим.
Ну вот там вот такая вот глубокая ниша, наверное, можно заполнять чем угодно. Если вы приехали надолго, можно сложить туда чемодан или, я не знаю, коробки с одеждой, купить что-то новое. Вот эти ниши, про которые я вам говорила, они достаточно тоже глубокие, и их можно заполнять каким-то декором, то есть ставить какие-то вазочки, я не знаю, бюсты любимых писателей, какие-нибудь книги, наверное, сюда можно тоже. Наверное, когда дом этот строился в 80-е годы, я предполагаю, здесь, как наш старший сын предположил, наверное, предполагались полки для книг. Может быть, какие-то, я не знаю, свечи декоративные ставить, подсвечники красивые. Ну вот, они очень любят оформлять такими тоже натуральными всякими элементами декора. Это вот корзинка плетеная. И это, конечно, очень нравится, что много натурального есть в декоре. Льняные занавесочки, какие-то вот такие вещи. Ну вот, в общем, то самое, о чем, наверное, говорил и везде внедрял Цезарь Манрике. Кто это? Смотрите на нашем канале, обзор острова Лансароте. Очень интересный человек, мы там об этом рассказываем, чтобы не повторяться. Что здесь на миллион? Ну, это, конечно, вид на океан. Вы сейчас сами его сумеете оценить. То есть, когда мы выходим на эту террасу, вот купив дом такой или взяв в аренду, мы прежде всего покупаем или арендуем вид на океан. То есть у нас спокойствие, у нас природа, здесь совершенно чистейший воздух на Лансароте. Ну и, конечно же, вид, он просто потрясает. Просыпаешься с этим видом, засыпаешь с этим видом. 10 минут до аэропорта, который находится рядом с Ресифи, вот там внизу, мы видим самолеты, которые прилетают и взлетают. Просто потрясающий вид. Вот, на мой взгляд, купив домик, вы покупаете вид, воздух, природу, вы покупаете именно близость к природе, отдых, релакс. Если вы знаете, чем заняться здесь, на островах, то, в принципе, наверное, неплохой вариант. Здесь, кстати, очень яркое солнце, поэтому я надену очки. Вот. Что еще здесь есть, конечно, приятного? Здесь вот такой вот дворик. Здесь никто не высаживает, в принципе, огороды, но зато высаживают какие-то цветы, кактусы, деревья. Нам тоже это очень нравится. Вот на этой террасе можно отдохнуть. Здесь у нас есть шезлонги, нам дали стульчики, столики, можно пить кофе с утра. В общем, как я уже сказала, когда вы арендуете или покупаете дом на Канарах, вы покупаете, конечно же, вот, ну, место, локацию. Это просто превосходно. Мы уже показали вам технически, что здесь есть вода. С водой могут быть перебои, наверное, с канализацией, потому что все-таки это остров. Могут быть какие-то моменты, может что-то засориться, потому что это частный дом. Но это уже мелочи жизни. Для кого-то, может быть, покажется, что очень близко соседи. Вот вы видите, за мной тоже домик достаточно близко расположен. Но я думаю, что, наверное, это даже плюс, потому что ну, зато все под присмотром, общаться с соседями это классно, дружить еще лучше. Ну и, в общем-то, друг за дружкой можно присмотреть за домиками. Смотрите, какие красивые растения, кактусы. Все-таки это остров и большая территория вот такого вот замечательного дома. Какая красота. Вот такие различные растения, и кругом вулканическая измельченная порода. Домостроение идет, вот видите, спуском так немножко, ну, как это назвать, нишами, наверное, да, или как, ступенями, наверное, к океану. Не вся территория застроена, потому что все-таки есть места с лавой. Надо помнить, что это остров вулканический. Ну, для тех, кто не боится жить на вулканах, то это тоже может быть прекрасный вариант. Вот. Мы делимся своими впечатлениями, дорогие друзья, чтобы вы понимали, ну, какое жилье можно в том числе приобрести на Канарских островах. Замечательный остров. Мы сделали уже много-много видео. Вы можете видеть их на нашем канале. Об этом острове Лансароте, о достопримечательностях, ценах на продукты. Ну, а сегодня мы просто гуляем по нашему домику. Сейчас сядем пить кофе на этой замечательной террасе. Удивительно и интересно, все везде используется лавовая порода. Вот это не какой-то там песок или что-то, это все измельченное, я так понимаю, вот именно порода, ну, лавовые породы. То есть все, что дает природа, все используется в дизайне, в декоре и так далее. Сейчас утро, 22 градуса, у нас хорошая погода, облака. Но зато меня удивляет, что на океане каждый день штиль. Это просто удивительно. У нас море Средиземноморское бурлит.
в этот период времени, а океан он достаточно спокойный. Если немножко резюмировать, какая она жизнь в домике на Канарских островах, почему? Потому что это для многих была какая-то мечта, да, как я еще раз повторюсь, купить дом на Канарах, это что-то такое статусное. Кто-то может купить это, использовать в виде дачи, кто-то сдавать в аренду, кто-то жить. Какая она жизнь здесь на Канарах в доме? Ну, наверное, тихая, спокойная, умеренная, если вы не покупаете в каких-то туристических местах, а вот в таких спокойных. Здесь свежий воздух, здесь очень хороший воздух, лучше даже, чем на нашем побережье, потому что у нас есть вот эта пыль сахарская, здесь ее мы не почувствовали в данный период времени. Здесь круглый год хорошая погода, достаточно мягкая зима, теплое лето. Здесь близость к природе ощущаешь как нигде, потому что кругом вулканы, кругом вот такая вот, ну, такая атмосфера, которую старались сохранить. Хотя сейчас есть современные такие отельные застройки, но, тем не менее, все равно близость к природе ты ощущаешь. И размеренная жизнь, если позволяют условия жизни жить вот так размеренно, тихо и спокойно, то, наверное, для кого-то это будет вариант. Для меня это немножко, наверное, скучновато. Есть шопинг-центры, есть какие-то инфраструктурные места. Рядом с нами заправка, магазинчики, бары, аптеки, то есть все это присутствует, но все равно ты чувствуешь такое спокойствие. То есть вот для отдыха это великолепно, снять такой дом, отдохнуть с детьми или там всей семьей, неважно. Машина в аренду, много интереснейших мест. Ну, для проживания это каждый, наверное, выбирает себе сам. Вроде бы как живешь в таком маленьком городке, как деревенька, но все необходимое здесь есть. Ну что ж, друзья, это был маленький обзор домика на Канарах среднего сегмента. Надеюсь, что вам понравилось. Поддержите это видео лайками, подписывайтесь на наш канал. Здесь очень много интересного. Ну и, как всегда, до новых встреч в новых наших роликах. Всем удачи, добра, хорошего настроения, хорошего вида за окном, позитива. Встретимся вновь на нашем канале. Адьос, амигос, чао, пока-пока.